오늘 말씀은요, 새로운 산업의 시작이다라는 겁니다. И тема нашего второго служения – это начало нового бизнеса. 이 제목 때문에 오해가 없길 바래요. Я желаю, чтобы вы из-за этой темы послания, чтобы неправильно не поняли меня. 이게 단순히 뭐 내가 좀 사업 새로 시작하는 것도 없는데 뭐 이 제목이 나하고 뭔 상관이 있을까라고 오해하면 안 돼요. И нельзя так заблуждаться, что у меня же сейчас нет никакой работы и бизнеса, что мне, какой бизнес нужно начинать. 새로운 사업을 시작하는 분에게도 해당되지만 지금 내가 하고 있는 현장을 이제 새로운 마음으로 시작하라는 의미도 됩니다. Конечно, касается это же бизнесмену, который имеет определенную работу, но также касается именно места действия, в котором вы сейчас 그러니까 находитесь. 산업이 아니더라도요, 업이라는 관점에서 볼 때 지금 하고 있는 일을 이제 새로운 자세로, 새로운 관점으로 시작하라 이런 뜻이에요. Говорится, что даже если не бизнес, а какая-то у вас работа или сфера, обозначает то, что вы можете начать заново сейчас. 자, 브리스 아굴라라는 사람이 이제 로마에 살던 사람들이었어요. И Прискила и Акила – это те люди, которые жили в Риме. 그들이 이제 로마에서 오늘 본문에 보니까 황제의 명 때문에 이제 그들이 있던 재산 다 놓고 떠나게 된 겁니다. И сегодня в кафедральном местописании во втором служении говорится, что они оставили все свое положение и переехали. 역사에 보니까 로마에 그 인구 조사한다는 그런 의미로 쉽게 말하면 이제 불법 이민자 다 내보낸 거예요. И получается так, по истории говорится, что они были нелегалами, и поэтому им пришлось покинуть это место, где они находились. 네, 이건 또 다른 말로 말하면 이민자들이 가졌던 재산을 황제가 다 뺏으려고 이런 정책을 썼던 겁니다. Другими словами, император хотел отобрать все, что имели на то время именно иммигранты. 그러니까 브리스 아굴라가 평생을 로마에 가가지고 열심히 살아가지고 재산을 일궜는데 어느 날 황제가 니들 다 놓고 그냥 떠나 그래가지고 이제 그야말로 거지가 돼서 이제 나온 거예요. И Прискила и Акила – те люди, которые в Риме жили, зарабатывали очень хорошо, но император в один день захотел все у них отобрать, поэтому им пришлось все оставить и уйти. 이제 로마에서 이제 한참 이제 그 육지로 보면 굉장히 먼 길이에요. 이렇게 해서 어디까지 가냐? 고린도라는 도시까지 온 겁니다. И получается, именно от Рима они пошли до самого Коринфа. 이제 고린도 지나서는 이제 다시 이제 이스라엘로 넘어가는 그런 지역으로 갈 수 있죠. 어쨌든 고린도에서 누구를 만나냐? 전도자 바울을 거기서 만난 거예요. И пойдя в Коринфу, они встретились с благовестником Павлом. 자, 재산을 빼앗긴 거는 속상하고 화가 날 일이죠. Конечно, то, что человек теряет свое имущество, он может разозлиться и может пострадать. 그러나 전도자 바울을 만난 것은 최고의 축복이었습니다. Но для них было наилучшим благословением то, что они встретили благовестника Павла. 그러니까 육신적으로 말하면 굉장히 억울한 일인데 영적으로 말하면 그게 굉장히 중요한 축복의 시작이었다라는 거예요. Конечно, мирскими словами это было несправедливо, но если посмотреть духовным взглядом, то это было началом 자, благословения. 우리 루다 자매님도요. 육신적으로 말하면 우크라이나에 있는 모든 재산을 다 놓고 왔어요. Наша сестра Люда тоже, если так посмотреть, вы все свое имущество оставили в Украине и приехали сюда. 이게 브리스 아굴라와 같은 거예요. Одно и то же, как Прискила и Акила на то время. 그 전쟁 뭐 내가 원한 것도 아니고 일어난 전쟁 때문에 모든 재산 다 뺏긴 거라고 봐야 돼요. И вы же не хотели эту войну, война началась, и вам пришлось все оставить, все, что вы имели, и переехать сюда. 그래서 그 머나먼 그 길을 떠나서 여기 한국에 온 거예요. И вот с самого далека вы, получается, приехали до Южной Кореи. 근데 여기 와서 복음을 만났다 그러면 이건 또 축복인 겁니다. А если вы сюда приехали и встретили, получили Евангелие, это наилучшее благословение для вас. 이걸 영적으로 보는 눈이 있어야 돼요. И у вас должны быть духовные глаза, которые увидят это. 브리스 아굴라가 만약에 로마에서 아무 일도 없었다, 잘 지냈다, 그러면 아마 전도자 바울을 만날 확률은 없었을 겁니다. А что если бы у Прискила и Акилы в Риме было все хорошо, они бы даже никогда не встретили бы благовестника Павла тогда. 그래서 브리스 아굴라가요, 지금 본인에게 일어난 일에 대해서 원망하고 불평하는 게 아니라 감사했다는 거죠. И говорится, что Прискила и Акила, они не роптали и не довольствованы на то, что сейчас произошло, они наоборот с благодарением приняли эту 지금 ситуацию. 여러분이 겪고 있는 문제, 그게 어떤 일이든 상관없어요. 그게 감사로 보여야 돼요. И проблема сейчас, через которую вы проходите, вы должны наоборот за это благодарить. 그래야 그 다음에 응답이 보이는 겁니다. Потому что только так вы начинаете видеть последующие ответы. 지금 주어진 일에 감사가 안 보이면요, 그 다음에 응답은 아예 생각도 안 되는 거예요. А если вы сейчас не будете благодарить за это дело, то вы также не сможете увидеть ответ. 저도 사실은 개인적으로 보면은 옛날에
제가 교회에서 쫓겨났어요. И я тоже давным-давно меня выгнали из церкви. 그 목사가 교회에서 쫓겨나는 일은 그 흔한 게 아니에요. И это очень такая редкость, то, что пастора выгоняют из церкви. 그때 친구들하고 그 얘기하면 친구들도 그런 거예요. 야, 요즘도 그런 일이니 할 정도로 내가 갑자기 쫓겨났는데 나도 어안이 벙벙했어요. 왜 쫓겨났는지 몰랐어요. И я говорю своим друзьям, они тоже не понимали, что такое произошло, и мне было некуда идти тогда. 이유는 알죠. 그 장로님이 이제 몰래 야간 신학해가지고 그 교회 담임 목사가 되고 싶어서 나를 쫓아낸 거예요. 왜냐? 본인 명으로 다 된 건물이었기 때문에 나도 그러더라고요. 나한테 당신 명으로 된 건 가지고 가래. 근데 내가 거기 담임으로 왔는데 내 명으로 된 게 하나도 없어요. 그분 명으로 다 돼 있었지. И там был один пресвитер, а эта церковь тоже его храм был записан на его имя, все было его. Он сам захотел стать пастором и завладеть всем, что было в храме. И получается, меня выгнал ни с чем. 그때 본인이 좀 미안했던지 나보고 내가 부임해서 사놓은 거는 가지고 가래요. 그래서 그때 갖고 나온 게 강대상, 그 다음에 그때 전자 피아노 있잖아요. 그 뭐 영창에서 나온 거. 그 두 개는 내가 거기 부임한 이후에 샀거든요. 그래서 그건 당신이 와서 산 거니까 그건 가지고 가라는 거예요. 이야, 황당하더라고요. 난 그래가지고 졸지 쫓겨났어요. И этот пресвитер мне говорит, пастор, говорит, вы уходите с церкви, но можете забрать то, что куплено вашими руками. Получается, я забрал вот этот стол кафедры и один маленький синтезатор. 갈 곳을 하나도 준비 안 해주고 그냥 나가라고 해가지고 트럭은 불러놨는데 트럭 운전수가 나보고 그래요. 목사님 어디로 갈까요? 근데 갈 데가 있어야지. 그래서 그냥 집만 일단 실어 놔 보세요. 어딘가 가야 될 곳이 있는데 찾아봅시다. 야, 황당하더라고요. И я был в таком шоке, что у меня не было определенного местоположения, куда я поеду теперь. И я просто, получается, вещи загрузил в этот грузовик и даже не знал, куда ехать. 그때 우리 교회에 이제 새 가족으로 등록한 분이 세 분이 있었어요. И тогда было 3 новообращенных людей в нашей 그러니까 церкви. 이분도 나 온 이후에 온 사람들이니까 이분도 해당 사항이 되는 거지. 그냥 데리고 가려면 나 온 이후에 온 사람들 데리고 나가라는 거니까. 그게 누구냐? 그게 이제 이혜경, 이혜정, 김미영 3명이었어요. И получается, этот пресвитер сказал, забирайте всех своих людей. И вот эти 3 человек сейчас сидят с нами в одном зале, это старшие диаконисы сейчас. 본인들은 그런 얘기를 내가 장로님이 들었다는 걸 모를 거야. 얘기를 안 해서. 근데 나한테 그런 거예요. 나 온 이후에 온 사람들 데리고 나가래. 이야, 진짜 이건 뭐 도대체 말도 안 되는 말을 나한테 오늘 하는데 황당해. 야, 하늘을 보면서 이거 어찌 이런 일이 그래서 진짜 기가 막히더라고요. И смотря на небо, я тоже у Бога спрашивала, как такое было возможно со мной. 참 근데 그때는 그분이 너무 원망스러웠어요. Но на тот момент я очень ненавидела этого пресвитера. 그러니까 나를 잠깐 이용했구나. 자기가 담임 목사 될 때까지만 이용한 거야. 너무 화가 나잖아요. Я очень злился то, что у меня было такое чувство, как будто меня использовали. 근데 그게 내가 복음을 알게 된 중요한 전환점이었어요. Но это было очень важным началом изменения, тогда, когда я смог познать Евангелие. 내가 그 사건이 없었으면 아마 지금 난 복음에 관심이 없었을 거예요. А если бы тогда не было бы той ситуации, сейчас я бы даже не интересовался бы Евангелием. 아마 아실 겁니다. 그때 우리가 교회가 되게 재밌었다는 거. И вы же знаете тогда давно-давно, что в нашей церкви так интересно было. 맨날 무슨 상담이니 뭐 이런 거 하고 돌아다녔어요 우리가. Мы же раньше давно-давно проводили даже собеседование в нашей 뭐 церкви. 다 우리 성도들마다 다 별명 줘주고 뭐 그거 가지고 뭐 이상한 뭐 얄궂은 거 많이 하고 재미있게 지내고 있을 때인데 그렇게 쫓겨난 거야 갑자기 졸지에. И в той церкви я всем верующим давал какие-то имена личные, как клички, но меня выгнали с этой церкви. 그때 내가 안 쫓겨났으면 나는 지금도 계속 우리 그 권사님들 뭐 별명 줘놓고서 뭐 뭔가 얄궂은 상담한다고 그러고 돌아다녔을 거예요. 그게 지금 생각하면 축복이었어요. А что если бы тогда меня не выгнали бы с той церкви, я бы сейчас с этими диаконисами сидел бы и назвал бы их по другому имени и продолжал бы собеседоваться с ними. 그러니까 보이는 것만 보면은 우리는 착각합니다. Если мы будем видеть то, что видим нашим глазам, мы будем заблуждаться. 참, 눈에 보이는 현실을 가지고 어떻게 한다? 그 안에 눈에 안 보이는 영적인 사실을 찾아낼 수 있어야 돼요. И что нужно делать с этим реальностью, которую видим нашим глазам? Нам необходимо найти скрытую духовную правду в ней. 그때부터 사실 치유가 일어나고요. И с того момента по правде начинается исцеление. 그때부터 우리는 영적인 서밋으로 들어가는 겁니다. С того момента мы начинаем идти по духовному саммиту. 요셉이 바로 그런 부분에서 눈이 열렸던 사람이에요. Иосиф тот человек, у которого были открыты эти глаза. 뭐 형들한테 쫓겨나고 또 억울하게 누명수가 있는데 이거를 현실만 보면은 정말 미치고
우리 표현은 미치고 환장할 일이지. И его неправильно осудили, братья хотели убить и продали, но а что, если бы он тогда не познал бы настоящее? 근데 요셉은 알았어요. 눈에 안 보이는 영적 사실을 봤어요. Но Иосиф видел то, что невидимо именно по мирскому, но видел 나중에 духовно. 요셉이 이런 고백을 하잖아요. 하나님이 나를 먼저 보낸 거라는 거예요. И попозже Иосиф исповедует так, то, что Бог меня отправил заблаговременно. 이 형들을 이용해서 나를 먼저 하나님이 쓰시기 위해서 먼저 보냈다라는 거잖아요. Ради того, чтобы меня использовать, Бог меня отправил раньше, чем мои братья. 우리 루다 자매님은 하나님이 알고 이곳으로 보낸 줄로 믿습니다. И я верю, что нашу сестру Люду, вас Бог, зная, заранее направил вас именно сюда. 그러니까 현실만 보면 막 아마 밤에도 잠이 안 올 수도 있어요. 내가 왜 여기 있지? 내가 왜 이렇게 살지? 그럴 수가 있습니다. 그러나 영적인 사실을 보면 야, 내가 정말 복을 받은 사람이구나. 이렇게 보여질 겁니다. Если вы будете смотреть только на реальность, вы не сможете уснуть по ночам, будете всегда переживать, но если вы увидите духовными глазами духовную правду, то вы начинаете осознавать это все. 그래야 올바른 기도가 시작돼요. И только так начнется правильная молитва. 여러분 생각해 보세요. 내가 마음속에 원한을 가득 차고 불만을 가득 차고 무슨 기도가 되겠어요? Попробуйте задуматься, если у вас в душе только неправильные мысли, ропот и неверие, какая молитва получится? 그러니까 딱 이게 이 영적인 사실을 보고 기도하면요. 눈 딱 감으면 감사가 나온 거 하나님 참 감사합니다. 이렇게 시작되는 이유가 거기서부터 나오는 거예요. Если начнете молиться, зная о духовной правде, то вы уже начинаете также благодарить. 이런 영적 눈 안 열리잖아요. 그 눈 딱 감으면 눈물부터 나와요. А если духовные глаза не откроются, вы закроете глаза, вы начинаете просто плакать. 하나님 아시죠? 내가 이제 슬픈 거 이렇게 나가면 이제 그 기도하기보다는 이제 막 푸념하는 것이고 한탄하는 거지. Это уже не молитва, когда вы будете закрывать глаза, вы говорите: Бог, почему у меня все так происходит? 그래서 영적인 사실을 딱 보고 우리가 기도 속으로 들어갈 줄 믿습니다. И я верю, что мы будем видеть духовную правду и войдем в молитву. 이 사람이 이제 오늘의 기도가 뭔지를 아는 사람이라는. И это человек, который знает, что такое сегодняшняя молитва. 이때부터요 세상이 알지 못하는 보호자의 축복이 뭔가가 보이기 시작하는 거예요. С этого момента этот человек начинает понимать о благословении Небесного престола, который этот мир не может увидеть. 보호자의 능력이 이런 거구나. То, что, оказывается, силы Небесного престола такие, 뭐 такое. 능력 했더니 누가 막 와가지고 갑자기 뭐 못하는 능력을 막 해내고 막 이게 아니라 그야말로 그 세상이 알지 못하는 참 평안과 감사와 기쁨을 딱 가졌다. 대단한 능력을 가진 거잖아요. И сила это не то, что когда человек какой-то приходит во плоти чудеса творит, а то, что у вас уже в сердце мир и покой. 그러면 그 능력이 어디로 가요? 내 삶으로 연결되는 거죠. И эти силы куда пойдут? Пойдут в мою жизнь. 요셉을 보세요. 요셉은 노예라는 그 상황에서 그 일이 고달프겠죠. 힘들고. 근데 그게 그렇게 보이지 않고요. 하나님이 이곳에 나를 보내셨구나. 내가 이곳에서 하나님의 뜻을 이루어야 되게끔. 이렇게 확 바뀌어버린 거예요, 생각이. И посмотрите на Иосифа, он находился в рабстве, насколько ему было тяжело там работать, но он понял то, что Бог меня отправил сюда ради того, чтобы использовать. 그래야 내가 하는 일이 기쁘고 그 일이 어떻든 상관없이 여기서 하나님의 언약을 찾고 그렇게 되는 거예요. И он сказал: я буду находить только Божий завет и держаться за него. 그게 아니면요. 모든 게 다 짜증나고 신경질 나고 그런 겁니다. А без этого он бы, наверное, злился бы на все подряд и недовольствовался бы. 자, 그리고 오늘의 기도가 이해되면요. 두 번째입니다. 그때부터 현장이 딱 보여요. Если человек поймет о сегодняшней молитве, то он начинает видеть место действия. 사람들은 크든 작든 다 상처 속에 있어요. Человек большой он или маленький, все находятся внутри ранах. 사람들은 다 창세기 3장, 6장, 11장에 잡혀가지고 헤매고 있다니까요. Потому что все люди захвачены Бытие 3, 6, 11 глав и блуждают. 진짜 이런 눈을 가지고 이런 언약을 딱 가지고 보면 내 주변에 있는 사람들은 다 지금 심각한 문제 속에서 고통당하고 있다는 게 다 보일 겁니다. Если вы ухватитесь за завет и будете смотреть на свое окружение, вы поймете, в каком состоянии они сейчас находятся, в худшем. 아니, 사람들 얘기 들어보면 알잖아요. 매일 말하는 게 힘들다, 죽겠다, 어렵다, 매일 이런 얘기밖에 안 하잖아요. И вы же всегда слушаете от людей то, что им тяжело, что они не хотят жить. 그들에게 우리가 비로소 중요한 답을 말해줄 수가 있는 거예요. Но мы можем им рассказать о правильном ответе, дать им правильный ответ. 그러니까 내가 답을 가지고 있으면요 주변 사람들이 막 힘들다 어렵다 이런 얘기 들으면
아 이건 아닌데 이런 생각이 들어야 되는 거죠. Если я по-настоящему имею ответ, когда человек будет говорить мне о своих трудностях, вы начинаете понимать его состояние. 근데 답이 없으면 어떻게 되겠어요? А что будет, если не будет этого ответа? 이제 같이 모여가지고 계속 같이 푸념하는 거예요. 같이 만나가지고 원망하고 불평하고 탓하고 같이 무너지는 거예요. И вместе собравшись с этим человеком, вы будете вместе роптать, злиться или там судить о ком-то. 자, 그래서 조금만 영적인 눈을 가지고 보라는 거예요. Поэтому говорится, имея даже немножко духовные глаза, посмотрите. 아니, 기도하는 사람의 특징이 그게 특징인 겁니다. Особенность человека, который молится, в этом и есть. 무조건 주여 하고 외치는 사람이 기도하는 사람이 아니고 영적 사실을 볼 수 있는 눈이 열린 사람이 기도하는 사람이다. Человек, который молится, не тот, который восклицает громко Господь, а тот, который знает и видит духовную правду и молится. 그러면 우리가 딱 알잖아요. 야, 사람들은 절대 불가능 속에 빠져 있구나. 이게 보이는 거죠. И мы начинаем видеть то, что все люди находятся внутри абсолютного невозможного состояния. 사람들은요, 우리를 보면 야, 저 사람 되겠어 이럴 거랍니다. 근데 영적인 사람은 그게 불가능이 아니라 축복의 시작이라니까요. Но неверующие люди, смотря на нас, будут думать, что абсолютно невозможно, но мы, которые верующие, будем видеть то, что это возможно. 그러면 내가 나 자신을 알아요. 내가 야, 세상에 알지 모르는 그 하나님의 형상과 에덴의 축복이 그 생명이 내 안에 있구나를 알게 되는 거죠. И вы начинаете уже знать, что уже внутри вас находится эта новая жизнь, жизнь в Эдемском саду благословения. 그래서 본인 스스로가요, 뭔가 이렇게 쫙 생각해 보면요, 흐뭇해야 돼요. 야, 어찌 내가 이걸 알았지? 이래야 돼요. И вы, думая даже о себе, вы должны наоборот думать так, что как я мог познать такое? 그러면 이제 성경에서 말하고 있는 하나님의 나라, 보좌의 축복, 하나님의 일, 치유, 전도 이런 것들이 자연스럽게 나오기 시작하는 거예요. И после этого будет выходить все, что в Библии написано: Божие Царство, благословение, проповедование. 자, 이것이 새로운 산업을 시작하는 사람이 가져야 할 자세입니다. И это и есть позиция человека, который должен начать заново. 많은 사람들이 어떤 일을 시작할 때 대부분이 상처를 안고 시작하거든요. Многие люди, которые начинают что-то, они начинают именно имея 뭔가 раны. 막 인생에 막 대박을 꿈꾸고 막 한 번에 뭔가 막 인생에 막 좋은 일이 한 번에 일어나. 이거는 사실 상처에서 시작되는 거예요. Они начинают начать новое начало с ранами, думая, что хотят изменить многое, хотят добиться многого. 그게 안 되면 어떻게 되겠어요? А что будет, если это не получится? 얼마나 낙심하겠어요? Насколько этот человек будет разочарован? 또 그게 되면 어떻게 됐어요? А что будет, если даже получится? 아, 뭐 이게 막 다구나. 그래가지고요 신앙생활도 안 됩니다 또. И этот человек будет думать: оказывается, у меня все получилось, и даже не будет вести верующую жизнь. 왜냐면 거기에 인생을 걸었기 때문에. Почему? Потому что он поставил свою жизнь именно на это. 그러니까 잘 돼도 사실은 영적으로 문제가 오고 안 돼도 영적으로 문제가 오는 게 문제입니다. И проблема в том, что даже если получается, будет проблема, даже если не получается, будет также проблема. 근데 어떤 면에서 안 되는 쪽이 나을까요? 되는 쪽이 나을까요? Но я вас спрашиваю, лучше, чтобы не получалось или получалось? 사실은 복음을 모르는 복음이 희미하거나 이 영적인 눈을 보는 눈이 없으면요, 뭔가 막 되게 성장하면서 불신자처럼 막 커지는 것보다는 안 커지는 게 훨씬 낫습니다. Если человек еще духовно не созрел, лучше того, чтобы ответов не было лучше. 왜 그런지 아세요? Почему, знаете? 예, 이게 규모가 작아야 무너져도 큰 데미지가 없어요. Потому что даже если он когда-то проиграет, он все равно не получит так много ран. 이제 크게 일으켰다 무너지면요, 그러면 교도소 가야 돼요. Но если он добился многого и разрушился, то ему надо уже в тюрьму идти. 데미지가 훨씬 커져 버리는 거예요. И проблема станет гораздо хуже. 그래서 우리가 잘 되든 못 되든 그게 아니라 방향이 어디로 시작할 거냐라는 거예요. И поэтому говорится, получается или не получается, важно то, что какое у нас будет направление. 야, 내가 하나님이 이곳에 세계복음화를 위한 플랫폼으로 이걸 깔게 했구나. 딱 잡고 시작해야 됩니다. Вы должны, ухватившись, начать с теми словами, то, что Бог дал мне это как платформа. 여러분이 있는 모든 현장, 복음 가진 우리가 있는 모든 현장에 하나님은 전도를 위한 플랫폼으로 우리를 활용하시길 원한다라고 보셔야 돼요. Говорится, что все места действия, в которых мы находимся, имея Евангелие, Бог использует как одну платформу для проповедования. 이게 딱 언약으로 잡아져야 돼요. И нужно, чтобы это вы смогли ухватиться как за завет. 그러면요, 정말 산업이 잘 된다. 그러면 하나님의 영광을 위하여 가이오처럼 쓸 것이고요. И если это ради Божьего желания, то Бог будет благословить вас как Гай. 잘 안 된다.
그러면 뭐 또 안 된 대로 또 나는 그 현장에서 또 나는 다른 응답으로 하나님께 영광을 돌리게 되는 거예요. А если будет не получаться, но все равно я смогу на своем месте, в своей сфере воздавать всю славу Богу. 그러니까 본질이 복음 운동에 있어야 돼요. Говорится, что нужно, чтобы наша сущность была именно в направлении проповедования. 경제는 하나님이 시간표 따라서 줄 수도 있고 안 줄 수도 있으니까 거기에는 그렇게 연연할 필요가 없다라는 거예요. Финансы Господь дает именно по своему расписанию, но мы не должны так реагировать на это. 그렇다고 산업에 하는 일을 성실하지 않고 불성실하게 하란 말은 아니에요. 최선을 다하고 열심히 하지만 그러나 그것은 나에게 아주 작은 것이라고 느껴져야 돼요. Но в своей сфере, в вашем бизнесе вы должны делать все, что в ваших силах, но для вас это должно быть как ничто. 오늘 무슨 말씀인지 이해되시죠? И понимаете ли вы, о чем я сейчас говорю? 자, 그러면서 우리는 하나님께서 우리에게 근본을 회복하는 산업이 되기를 원한다는 거예요. И поэтому Господь также желает, чтобы наш бизнес был тем бизнесом, чтобы восстановить 자, 그럼 우리 основное. 산업의 방향을 어디다 둘 거냐라는 거거든요. Говорится, куда же мы поставим свое направление нашего работы нашей? 에덴 동산의 축복을 회복하는 산업이 되라는 거예요. Должен быть такой бизнес, чтобы восстановить благословение Едемского сада. 여러분, 세상 사람들이지만 하나님의 형상 다 잃어버리고 살거든요. 그리고 또 내가 주인이라고 하고 있거든요. 이거를 하나님이 주인 되는 산업이 되도록 하라는 거예요. Все люди в этом мире утеряли Божий образ, поэтому через ваш бизнес нужно это восстановить. 그러니까 사람들이 불신자가 볼 때 이래야 돼요. 야, 이건 아무래도 하나님이 함께하는 거구나. 이렇게 느껴져야 돼, 그 산업이요. И неверующий человек, смотря на вашу работу, должен сказать так: оказывается, Бог действительно вместе с тобой. 야, 이 사람 똑똑하니까 이렇게 하지. 이게 아니라 아, 이건 하나님이 도우시구나. 하나님이 하시는구나라고 느끼는 산업이 되라는 거예요. И не потому, что этот человек умный, у него получится, а потому, что вместе с ним Бог, и рядом этот человек, он должен чувствовать это. 또 하나는 방주의 축복을 회복하라는 거예요. И также нужно восстановить благословение ковчега. 그 산업이 그냥 나 하나 먹고 사는 게 아니라 모든 방주를 만든 이유가요. 너와 네 가족과 모든 생물을 살려라거든. 모두 살리는 산업으로 응답받으라. И нужно получить такой ответ бизнеса, чтобы оживотворять всех людей, не только одного себя. 그래서 가이오 같은 산업인이 됐으면 좋겠어요. И поэтому я желаю, чтобы вы стали теми бизнесменами, как Гай. 내가 받은 응답의 경제가 모든 교회와 모든 전도자와 모든 렘넌트를 살리는 데 쓰임 받겠다. Ответ экономики света, который я получаю, пусть будет использован ради проповедования и для ремнантов, 그리고 и для 세계 церкви. 보고만을 위한 산업이 되기를 바랍니다. Я также желаю, чтобы ваш бизнес был ради евангелизации всего мира. 그래서 뭐 우리 12교구 응답 얘기하잖아요. 그러면 한 산업인이 한 나라의 교회 하나를 후원하고 세울 수 있는 정도의 산업을 받기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы получили такой ответ бизнеса, чтобы в одной стране каждый из вас мог строить церковь. 그건 놓고 기도하는 거예요. И нужно молиться за это. 자, 그다음에 두 번째는 뭐냐면 우리 산업의 궁극적 목적은 어디 있는가 하는 거예요. И также говорится, что цель нашего бизнеса где? 재앙을 막는 산업이 돼야 된다는 거예요. Должен быть такой бизнес, чтобы остановить бедствие. 세상은요 지금 하나님 떠난 현장은 다 노예포로 속국 유랑민 돼 있어요. Потому что этот мир сейчас находится внутри рабства, плена, колонии, скитания. 이곳을 변화시키는 산업이 돼야 되는 거예요. И должен быть такой бизнес, чтобы смог изменить это все. 그래서 우리 산업이 재앙 막는 산업이 되라는 거예요. И поэтому говорю, чтобы наш бизнес был тем бизнесом, чтобы остановить бедствия. 뭐 기도해 보면요 할 일이 너무 많아요. Если вы начнете молиться, у вас много дел будет. 저는 셋들의 교회라는 것은 재앙 막는 교회를 의미하는 겁니다. А то, что я желаю, чтобы был у нас храм, где будет 3 двора, это ради того, чтобы остановить бедствия. 다민족들을 위한 교회가 돼야 되고요. Нужно стать церковью для иностранцев, чтобы. 병든 분들을 살리고 회복하는 치유하는 교회가 돼야 되고. Также нужно стать той церковью, где мы сможем исцелять людей, которые 우리 духовно 렘넌트들을 болеют. 마음껏 그들이 훈련받고 준비할 수 있는 교회로 그렇게 가야 된다고 보는 거죠. И я также вижу, что наша церковь должна быть той церковью, чтобы наших ремнантов обучать здесь. 그래서 우리 산업이 여기에 쓰임 받기를 원하는 겁니다. И поэтому мы все желаем, чтобы наш бизнес был используем ради этого дела. 자, 마지막으로 이제 새로운 산업의 시작. 그건 뭔가 하는 거예요. 그게 무슨 말인가 하는 거예요. И в-третьем говорится, начало нового бизнеса, это что обозначает? 하나님이 원하는 오직의 산업입니다. Это бизнес, которого Бог желает только. 정말 하나님이 원하는 그 복음운동 전도 선교를 위한 오직의 산업이 되는 것이 우리가 해야 할 방향이라는 거예요. И наше направление – это быть только ради проповедования и миссионерства, чтобы был наш 그렇다면 бизнес. 우리 산업인들이 나는 지금 어떤 축복을 받았는가 한번 생각해 보세요. И поэтому наши бизнесмены задумывайтесь, какое вы сейчас уже получили благословение. 복음을 알았다는 것도 굉장한 축복이고요.
То, что вы познали Евангелие, это и есть наилучшее благословение. 복음을 가진 교회와의 만남도 엄청 축복이고요. И также благословение в том, что вы находитесь внутри этой церкви. 복음을 가진 주의 종과 만난 것도 굉장히 축복이고요. И также большое благословение в том, что вы встретили именно благовестника пастора, который имеет 복음을 가진 Евангелие. 우리 중직자들과 또 성도들이 한 팀이 된 것도 축복이고요. И благословение также то, что вы встретились между собой, верующие, которые знают 그리고 이 Евангелие. 복음으로 우리 후대를 살리는 일에 쓰임 받는다는 것도 큰 축복이고요. И также большое благословение то, что у вас есть за собой поколения и потомки, которые тоже знают 그리고 Евангелие. 미래의 로마를 살리는 일에 우리가 지금 쓰임 받고 있다는 것도 큰 축복이죠. И также большое благословение то, что мы сейчас уже используем ради оживотворения всего Рима. 그래서 하나님은 우리로 하여금 세계 복음화에 쓰임 받기를 원하고 있는 겁니다. И поэтому Бог желает, чтобы мы были использованы ради евангелизации всего мира. 이미 우리는 모든 게 준비가 다 됐어요, 사실은. И на самом деле мы уже подготовлены во всем. 복음을 알았다는 것은 준비가 다 된 거예요. То, что мы уже знаем Евангелие, то, что мы уже все подготовили. 단지 이제 우리들의 오래된 체질들이 좀 남아서 그것 때문에 좀 갈등하고 있는 것뿐이지 그것만 조금 바꾸면 어마어마한 산업의 응답이 시작될 거라고 보는 겁니다. И мы только колебаемся сейчас из-за наших прошлых ранее запечатленных, но мы можем это изменить и начать заново. 사실 이런 메시지를요, 제가 저번에 아르메니아 가서는 절대 하지 못해요. 왜냐? 못 알아들으니까요. Вот такое послание, которое я сейчас вам говорю, я не смогу в Армении давать. Почему? Потому что они не поймут это. 뭐 나 혼자 떠들다고 하는 게 되는 게 아니라 알아들어야 하죠. 그러니까 이런 말씀을 우리가 함께 나눈다는 것 자체가 엄청난 축복인 거예요. А то, что вот с кафедры я могу делиться с вами с таким посланием, это большое благословение для меня. 우리 렘넌트들 이런 메시지가 어렵습니까? Наши ремнанты, вам тяжело такая проповедь? 다 알아듣죠, 무슨 말인지. Вы же понимаете, о чем я говорю? 그게 축복이에요. Это и есть благословение. 아니, 뭘 하기 전에 알아듣는 게 중요해요. Прежде чем что-то начать, важно понимать, о чем. 아니 그렇잖아요. 이렇게 알아들어야 저런 게 있구나, 또 저렇겠지. 그렇게 동의가 되고 뭔가 그것이 내 마음에 납득이 돼야 되는 것이 역사의 시작이라고요. И человек должен понимать и должен запуститься в его сердце, только так действия будут. 무슨 말인지 모르겠고 납득도 안 되고 목사님 혼자 무슨 얘기인지 막 힘들고 그러면 뭔 역사가 시작되겠어요. 일단 알아듣는 것부터 시작이다. И человек не понимает даже, о чем речь, и как будто пастор один говорит в зал, но очень важно, чтобы человек начал понимать. 이제 말씀을 맺습니다. И дам заключение. 로마서 16장 25절 27절에 보니까 이미 응답은 와 있다 이거예요. И отрывно в 14 главе говорится, что ответ уже пришел. 영세전에 감추었다가 이제 내게 나타난 거 우리에게요. Говорится, то, что было сокрыто со времен, теперь явилось нам. 영세전에 감추었던 게 복음 아닙니까? А что было сокрыто со времен, это Евангелие. 이제 그게 이제 우리에게 나타난 거예요. И это сейчас нам явилось. 여러분이 여기 계신 게요. 하나님이 여러분에게 그걸 나타내주고 싶어서 부른 거예요. И Бог явился ради того, чтобы вам это показать. 하나님이 나타내지 않으려면 여러분을 아마 저 절로 보냈던가 저기 뭐 모슬렘 어디로 보냈던가 했겠지만 여기로 보내서 말씀 듣겠다는 건 하나님이 이미 택하고 부르신 거예요. А то, что Бог направил именно вас именно сюда, это то, что Он вас избрал еще до начала. 이제 우리 세 가지만 바꾸면 된대요. И мы можем изменить только 3 аспекта. 눈, 귀, 입을 바꾸래요. Нам нужно изменить наши глаза, уши и также наши 그러니까 уста. 보는 거를 복음의 눈으로 보라는 거예요. Говорится, что то, что вы видите, нужно видеть евангельским взглядом. 듣는 것을 분별해 들어야 돼요. А то, что вы слушаете, вы должны уметь разделять это. 말도 막 아무거나 그냥 나오는 대로 하는 게 아니라 분별해서 말을 해야 돼요. А даже слова, которые выходят через ваши уста, вы должны это уметь разделять и 이 говорить. 모든 것이 하나님을 향하도록 Потому что это все должно именно направляться к Богу, 하나님의 뜻을 위하여 ради Божьего замысла. 그걸 놓고 집중을 하면요 출애굽이 일어나고 여리고성이 무너지고요 그 다음에 홍해를 가르고 그렇게 된 거예요. И только так вы сможете перейти через Иордан, и разрушится Ерихонская страна, и также через Красное море. 이게 새로운 산업의 시작이다. И это и есть начало нового бизнеса. 저는 이 말씀을 들으면 들을수록 야 어떻게 이렇게 중대한 그 영적 바탕 배경을 이렇게 말씀해 주실까? 넌 너무 놀라워요. Я даже сам, слушая эту проповедь, думаю, насколько же это удивительно, то, что мы можем знать об этом. 오늘 이 말씀을 가지고 새로운 시작. 그래서 하나님이 주시는 전무후무한 응답에 여러분 느호봇의 응답, 근원의 축복을 누리는 귀한 우리 중직자 산업인이 되기를 주님의 이름으로 И 축원합니다. поэтому я Господа желаю, чтобы сегодня наши верующие стали именно теми бизнесменами, которые получат ответ света экономики. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 Бог, 감사합니다. благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀을 통해서 우리의 가장 새로운 시작,
새로운 축복의 여정이 시작되게 하옵소서. И, Господа, через сегодня, чтобы у нас новое начало произошло. 영세전에 감추었던 걸 이제 우리에게 나타나신 바 된 것에 감사합니다. Благодарим Тебя, то, что, которое было сокрыто со времен, явилось теперь к нам сейчас. 이제 새로운 시작을 통해서 세세 무궁토록 영광 받을 산업의 응답의 주역들이 되게 하옵소서. И дай нам, начиная сейчас, воздай всю славу Богу до скончания этого 예수 века. 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Молюсь именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь.